Всем привет, с вами Дэн, и у нас Эльбрус, и это на самом деле уже финальная версия, могу вам показать и комплект, и часы, посмотрите, какой здесь кейс, Кейс просто огромный, и, конечно же, что здесь по комплекту? Комплект, на мой взгляд, максимально царский, смотрите, здесь есть и даже нашивки, да, такие шеврончики Эльбрус. Блин, класс! И, конечно же, здесь есть некоторые открытки, брендированные Эльбрус. Красотища. Дальше карабинчик такой, тоже, опять же, брендированный. Инструкция со всеми техническими характеристиками часов. И давайте, кстати говоря, и посмотрим сразу. Да, у нас тип корпуса, компрессор, сталь 316L. Толщина 13 мм, не так и много. Так, браслет тоже 316L. Двойное купольное сапфировое стекло с антибликовым покрытием. Miyota 9039, уже такой японский премиум хороший. Швейцарская суперлюминова на метках и стрелках. И светит она бомбически, я вам обязательно покажу. 100 метров водозащита, 200 штук. И это, конечно же, лимитка. Но это еще не все. Здесь есть еще и инструменты для укорачивания браслета. Или, например, чтобы поставить ремешок. Потому что здесь в комплекте-то, между прочим, есть еще и каучуковый ремень. Так, вот они. Два инструментика у нас здесь в комплекте. И очень приятный. Опять же, посмотрите, крутяк, брендированный Эльбрус. Шикарнейший зеленый, очень мягкий такой прям резиновый ремешочек. Супер. А здесь, смотрите, невероятно. Просто невероятно. Здесь еще и кружка. Походная кружка и тоже Эльбрус, тоже брендированная. Блин, шикарно. Это потрясающе, честно. Я в восторге, когда я увидел этот комплект. Еще и в мешочке здесь у нас затаились часы. И вот он, Эльбрус. Финальная версия, та, которая ушла тем, кто подписался вовремя на этот проект. Ну что ж, более детально теперь будем знакомиться с этими часами. И прежде чем перейти к обзору часов Эльбрус, и, кстати говоря, сегодня будет не только Эльбрус, а еще и Приют 11, хочу сразу сделать анонс. На моем телеграм-канале будет розыгрыш мерча от Эльбруса, и выберем 3 участников, 3 победителей, которые получат огромное количество шикарнейшего мерча от Эльбрус, начиная вот от карабинчиков, да, нашивочек, открыток и, конечно, вот этих вот шикарных кружек, которые заодно еще и как коробка для хранения часов применяется. И вот 2 человека еще выиграют ремешки фирменные Эльбрус. Следите за обновлением. Вскоре после публикации этого ролика будет розыгрыш, и 3 победителей, собственно, отберем рандомайзером, и потом отправлю им призы от Эльбруса. Ну, а теперь уже переходим к обзору часов. Итак, значит, вот, собственно, 2 модели. Это вот изначальная модель, как раз Эльбрус 5642, лимитка, созданная силами группы любителей часов. Я, кстати говоря, рад, что истоки идут от нашего чата Telegram. Буквально несколько человек создали этот проект, все замечательные люди, всех знаю заочно, либо даже лично. Залим, Евгений, Кирилл, все, кто имеет отношение к проекту, конечно, большие молодцы. Ну и ссылку на официальный телеграм-канал Эльбруса я оставлю в описании к этому ролику. Обзор тестовой версии Эльбрус 5642 был на канале, но финальная версия, понятно, отличается в лучшую сторону, в деталях, в нюансах. И мы про демо сейчас говорить не будем, это уже в стороне. Только про официальный релиз и, собственно, про вторую лимитку. Это модель Приют, которая тоже отличается от Эльбруса, да, некоторыми деталями. Ну, сразу видно циферблатом, главным образом, да. И также не забываем, да, подписываться на мой телеграм-канал, где будет розыгрыш фирменного мерча Эльбрус. И знаете что? Создатели часов любезно подарили мне Эльбрус.
вот эти самые часы, которые сегодня на обзоре, так что я весьма польщен и благодарен, особенно с учетом ажиотажного спроса на эту модель и того факта, что цены на них вот после выхода, после того, как лимитку разобрали, на Авито там, ну, почти в 2 раза цены выше стали, да, чем продавались эти часы. Потому что изначально Эльбрус 5642 продавался за $500, да, ну, по курсу, по текущему. И кто-то там купил в рублях дешевле, кто-то дороже, все сразу было раскуплено. Но, опять же, не без сложностей проект стартовал, потому что новый, да, новый бренд создавался, и, конечно, обычно у нас так немножко всегда настороженно относятся к новым брендам, поэтому я думаю, что те, кто не купил изначально, еще когда рубль был достаточно дорогим, за $500 Эльбрус, они потом уже кусали свои локти, но, как говорится, поезд ушел. Теперь только на Авито вот эта модель, да, а Приют 11 это лимитка 100 штук всего, да, и эта лимитка, она не по предзаказу, а просто продажа по факту. И цена на нее будет, ну, точнее, есть 55 тысяч рублей. Продажи с официального телеграм-канала. И вот эти продажи стартуют, либо уже стартовали, в зависимости от того, когда мой ролик будет опубликован. Вот. Точно не могу сказать, но я вот предполагаю, что когда ролик выйдет, уже продажи на них пойдут. И вот 55 тысяч рублей. В принципе, практически та же самая сумма, особенно с учетом инфляции, даже, наверное, ниже, чем изначально стоил Эльбрус. Но не суть. Про деньги, наверное, уже хватит. Сами зайдете на Авито, посмотрите, сколько там это все стоит. И давайте, значит, что у нас получается? Эльбрус 5642, ну это высота, собственно, Эльбруса. А Приют 11 это немножко другое, да, потому что есть такой Приют 11. Это гостиница для альпинистов на Эльбрусе. И на высоте 4050 метров она находится над уровнем моря. По характеристикам эти часы идентичны, да, как мы уже с вами прочитали в самом начале перераспаковки. Здесь у нас стиль такой компрессор, сталь 316L, купольное сапфировое стекло, антиблик, Miyota 9039, 100 метров водозащиты, шикарные наборы. При этом, если здесь у нас вы кейс видели, да, я вам показал при распаковке кейс для Приюта, он несколько отличается. Там немножко будет отличаться упаковка. Ну, посмотрите в официальном канале, я думаю, ребята покажут, как она будет финально выглядеть, немножко по-другому, но тоже круто, Я думаю, что удивитесь. Я сам на самом деле удивился, когда первый раз увидел финальную упаковку Эльбруса. Это, конечно, нечто, ну честно говоря, я не ожидал. Тем более вот в этой ценовой категории это удивительно. Ну, короче, давайте начнем, собственно, по часам. По часам уже больше говорить, наверное, о внешнем виде и об отделке. Я думаю, что, конечно же, как всегда, найдутся те, кому нравятся больше одни часы, кому нравятся больше другие часы, а некоторые, может, будут вообще хейтить, потому что, допустим, они не успели эти часы приобрести. Но это, как говорится, ваши проблемы. Слушайте, ну да, немножко, конечно, циферблат от изначальной версии отличается, и я думаю, что в лучшую сторону. Опять немножко вернулся к первоначальной, да, вот этой истории. Очень нравится, конечно, как это сделано, как вот такой вот перевернутая тарелка или кратер, если хотите, когда очень такие скошенные, да, здесь внутренняя часть безеля. Безель здесь, кстати говоря, внутренний, мы можем на головку, да, крутить правую сторону, либо в левую сторону и менять положение безеля, он же компас, да, мы в стороны света мы здесь можем вычислять. И я даже не вижу, вот невооруженным глазом не виден этот переход от циферблата, собственно, к безелю. Настолько здесь вот просто ювелирно точно это сделано. А какой нюансик-то интересный, ё-моё, даже вот офигеть. Вот так вот со стороны смотришь, и тебе кажется, что это все единая часть, и безель здесь внутреннего никакого нет, в том плане, что он не движется. А он есть, и более того, он классно движется. Надписи все на русском. Интересная фишка вот эта, что здесь широта и долгота у отметки 6 часов, где обычно пишут там сделано в Японии или сделано в Швейцарии, в России и так далее. Прикольно. Красивые цвета, такой приглушенный зеленый, приглушенный такой желтый. Это вот цвета, которые можно встретить на Эльбрусе, да, или при Эльбрусе. И мне нравится тональность. Здесь классно сочетается желтый с зеленым, да, такой светло-желтый, чуть более насыщенный желтый. Конечно, вот эта фишечка, гора, да, такая у отметки 12 часов.
Ну и, конечно, в этой версии накладные метки, да, с зеркальной полировкой хорошо сочетается, опять же, со стрелками тоже с зеркальной полировкой. Корпус полностью сатинированный. Граней достаточно много, да, у нас идет одна грань, вторая грань, потом основная часть корпуса. Опять же, логотипчик на заводной головке. И логотип уже без люминофора, да, а на головке, которая отвечает за внутренний безель. И нет каких-то ярких зеркальных поверхностей. Нарочито сделано, потому что часы, в общем, про суровый Эльбрус, часы для путешествий, часы не для того, чтобы где-то вам там светило в глаз от солнца, когда очень много ярких полированных поверхностей. Браслет шикарный. Браслет очень мягкий. Ой, супер, слушайте, идеальный браслет. Трехзвенный, и посмотрите, какой, да, шелковый, очень приятный браслет. На винтах застежка, здесь опять же у нас Эльбрус, логотип, зеркальная, кстати, вот здесь единственная, наверное, часть в часах, где есть зеркальная, помимо стрелок, это вот здесь. На двух фиксаторах, и застежка из тех, которые самые лучшие сейчас на рынке. Есть кнопочка Push, можно нажать и дополнительно несколько вот так вот отрегулировать длину браслета, причем, ну, тут где-то сантиметр, а то и даже чуточку больше. Это здорово. Это здорово, хороший браслет подобрали на эту модель. Кстати, давайте сразу по характеристикам. Они одинаковые для обоих часов. 40 у нас по корпусу, высота 12,2. По браслету давайте вот здесь в этой части предложим. Я думаю, что здесь 20. Да, здесь 20. И от ушка до ушка. Ушки достаточно короткие, видите, сразу вниз загибаются. 47 миллиметров. Небольшой размер. В целом, я думаю, что эти часы подойдут, ну, на любое запястье. И на небольшое, и на среднее, и на крупное. Про запас здесь сантиметра 4 точно есть, плюс еще 1 сантиметр в самой застежке, да, спрятался, так что, да. И сидят они очень удобно. Вот за счет того, что ушки короткие, обрезанные, плоские, такая посадка получается, головки никуда не впиваются, слушайте, ну, как литые, сидят очень здорово. И браслет удобный, очень мягкий. Здесь у нас мама, да, получается, первое звено, и поэтому нигде ничего не топорщится. Слушайте, по посадке прям шикарно. Конечно, попробую еще посадить на каучуковый ремень, но вот на браслет здесь, конечно, все просто супер. И давайте сразу покажу, как у нас Приют 11 располагается на запястье. Здесь такой же, естественно, браслет, такая же застежка, но отличается по бакле здесь Эльбрус, потому что не стали уже логотип именно вот этой версии размещать здесь, поэтому у нас отличается, да, отличается застежка. Вот опять же такой небольшой нюанс, но тоже сделали. Значит, здесь черная версия, да, уже чуть по-другому воспринимается. И она в целом более сдержанная, но при этом, опять же, у нас тут есть такая географическая карта. Стрелки с зеркальной полировкой. Накладных меток здесь нет. Здесь просто у нас тут арабские цифры. Тоже отметки 6 часов, соответственно, широта и долгота. И здесь у нас вот тут вот приют обозначен, да, и здесь 11. И 11 также перекликается на заводной головке. А здесь логотип Эльбруса уже на головке, которая отвечает за внутренний безель. Внутренний безель тоже здесь с компасом, но он уже по-другому немножко реализован, поэтому модель в этом отличается. В принципе, эта модель, вот если смотреть по корпусу, по браслету, это то же самое, но отличается циферблатом. И есть еще одно важное отличие, это, конечно же, задняя крышка. Здесь как раз тот самый Приют 11 на задней крышке идет на Приюте, и гравировка здесь, посмотрите. Одно из лучших реализаций, которые я видел. Это, конечно, супер. Просто потрясающее качество. Одна из главных фишек Эльбруса и Приюта — это то, что ребята сделали на задней крышке. Потому что, ну, это, я бы даже сказал, произведение искусства. Ну и, собственно, на Эльбрусе здесь мы видим уже тех, кто покоряет Эльбрус. И это все объемное, знаете, вот как раньше советские рубли были, даже, наверное, еще более объемные, потому что, ну, здесь 2 мм, даже, может, чуть больше высота от вот этой вот красивой гравировки на задней крышке. Просто потрясающе. Это супер.
Ну и номер индивидуальный, да, вот здесь у меня 176 из 200. Ну а как я вам говорил, по приюту здесь всего 100 штук таких часов. Ну, конечно, знаете, вот что подкупает в этой модели, помимо того, что здесь есть характеристики, здесь есть идея, да, и здесь есть сами по себе красивые часы и необычные часы, которых вот, ну, на рынке не встретишь. Да, кто-то скажет, я хочу трехстрелочник черный и банальный, но мы-то, в общем, не для тех этот видос снимаем, не для тех эти часы были сделаны. Но вот в плане того, как это реализовано, как сделано, конечно, супер. И знаете, вот не просто так сделана каждая модель. То есть они, во-первых, отличаются друг от друга, во-вторых, очень много фишек, очень много вот всего. Именно видно, что с любовью сделаны часы, с любовью и сознанием дела, кстати говоря, и сознанием современных возможностей, что можно, в принципе, сделать сейчас в часах. То есть, действительно, создавали часы энтузиасты часов настоящие. На таких, я думаю, что сейчас часовой мир нынче и держится, а не на каких-то там ленивых лимитках, которые делают некоторые крупные бренды. Даже не знаю, какая из моделей мне больше нравится. Конечно, этот Эльбрус уже это моя модель, поэтому это уже одни из любимых часов. Но, наверное, я бы даже сказал так, что, в принципе, наверное, больше мне нравится Эльбрус, потому что он просто вот именно с другими цветами некоторыми. Хотя, пожалуй, приют более универсальная модель. Ну что ж, а давайте теперь уже посмотрим и макро. По весу на полном браслете здесь 157 с небольшим грамм. И с учетом того, что это достаточно большой браслет, да, вес просто-таки шикарный. Красота, слушайте, очень красивый циферблат. Идеально сделаны. Такие пухлые здесь метки компаса на внутреннем безеле. Красивые стрелки, железная дорога даже у нас здесь, да, которая может сразу не бросаться в глаза. И красивые зеркальные такие прям стрелки. Как красивая краска здесь размещена, залита. Сатинирование, грани, переходы, геометрия здесь тоже все супер. Мне нравится. Ну и задняя крышка, да-да-да. Вот на что хочется также посмотреть подетальнее. Да, детализация, конечно, просто потрясающая. Эльбрус. Ай, какая секундная стрелка, а? Ой, красота, красота. А вам какие из часов нравятся больше, напишите в комментах. А может быть, вы уже и владелец либо одной, либо другой модели, тоже обязательно напишите. Ну и здесь, конечно, тоже. Всегда приятно посмотреть на заднюю крышку. Еще и надпись, да, путь к вершинам любому открыт. Это точно. И по итогам. Ну, наверное, начну даже вот с комплекта. Набор в комплекте вот крутой, большой кейс, карабин, патчи, ремешок, брендированный браслет, титановая кружка, инструкция, книжки, открытки. Супер. Как уже сказал, эти часы реально сделаны с любовью. Соотношение цена-качество на высоте. И я даже думаю, что цена не просто адекватна, да, вот изначально, которая была, или та, которая сейчас на приют 11, но даже вот ценники перепродаж на Авито, они уже показывают, что какой могла бы быть цена, и что часы заслуживают и гораздо более высокой цены. И, в принципе, вторичный рынок, да, он как раз это все и показывает. В общем, как мне кажется, модель просто очень-очень удалась. Надеюсь, что будут и другие модели, другие продолжения. Я знаю, что идеи уже есть, так что жду, буду с нетерпением интересоваться, да, что там дальше происходит у часовых энтузиастов. Супер, молодцы, шикарные модели, шикарные часы. И, конечно же, огромное спасибо, что Эльбрус теперь есть и в моей коллекции. Ну, а на этом все. Всем пока, с вами был Дэн, увидимся.